Всем привет! Сегодня у нас 9 октября, 11 часов утра. Я сегодня встала пораньше, так как Данил должен был мне написать, когда мне везти машину на СТО. Ну, как оказалось, мастер сказал, что после обеда, значит, после тренировки поеду. Сегодня ждет меня очень насыщенный денек. Я поставила готовиться уже утку, филе утки и филе курицы, главное вместе поставила, но потом до меня дошло, что у них разное время приготовления. Ну, хорошо, что не намного там разница, поэтому ничего страшного. Как раз до тренировки, полтора часа, можно сказать, успеет приготовиться. Еще что я хотела вам рассказать. И вечером мне еще на работу. В общем, сегодня, да, будет очень активный денек, быстро он пройдет. На улице солнышко. Мне ехать же, я вообще в дождь, а зимой в снег когда гололед, я вообще не буду садиться за руль, даже если меня будут просить. Сегодня я согласилась, потому что ехать недалеко, я уже там была 3 года назад. Ну и как-то, ладно уж. Надо так надо, у Данила сейчас на работе, там вообще полный ужас. Он никак не может ни вырваться, ничего. Еще и задерживается. Я не знаю, как мы вечером машину заберем, потому что я работаю в 7 часов. Он неизвестно до скольки сегодня. Он меня предупредил, что у них сегодня достаточно сложный день, поэтому я сразу у него попросила адрес, спросила, что мы чиним. Я уже опять забыла, он мне не написал. Ладно, разберемся. Сейчас мне нужно позавтракать. Я не знаю, что я буду кушать. Смотрите, нам бабушка дала целый пакет перца полугорького. Баба говорит, он какой-то сладенький. Тоже с ним что-то надо кушать его. Я думаю, может запечь. Вообще такой перец запекают? Наверное, да. Какая разница, да? Главное, надо будет попробовать вообще, насколько он острый. Что я буду кушать? Я, наверное, возьму ветчину, которую мы вчера купили, сыр. Яичницы не будет, потому что я сковородку заняла. Лимончик. Все, что ли? Лаваш. И, наверное, помидор. Помидоры. Ой, я сделаю бутерброд себе и все. Все, оставила я машину, будут ее делать, а я тем временем иду пешочком, сейчас на автобусе поеду. Что-то по карте посмотрела, мой автобус так далеко еще, а он один тут, прям до дома едет, поэтому буду ждать. Смонтировала видео, сейчас оно сохраняется, выгружается, пока монтировала, написала клиентка, которая сегодня должна вечером прийти. Опять у нее там какая-то ситуация. В общем, перенеслась она на завтра. Сегодня я на работу не иду. Я, если честно, уже настроилась. Думаю, сегодня такой активный день, и еще в конце поработаю. Вот это классно. Ну, не сложилось. Ну ладно, я знаю, чем себя занять. У меня, как всегда, белья тут. Хватит дел до вечера. Тем более время уже 4 часа. Время 9:30. Данил только что написал, что он вышел. Скоро приедет домой. Я уверена, что он злой и голодный. Думаю, я сразу пошла на кухню. Встречу его с готовым ужином. Накрытым ужином. Чтобы он сразу поел и не ждал, когда я все подготовлю. У нас вечерний магнум. Вообще мы пришли за мукой. Я завтра хочу пиццу приготовить. Ну и заодно помидоры с огурцами купили, а то у нас закончились. Вечером в магнуме уже никого нет. Практически. Где мука? Вот здесь, наверное.
макароны одни. Вот она. Маленькую надо. А где Цесна? Нету. А вот такую вот нельзя взять маленькую? Высший сорт. А какой из них какая хорошая? Высший сорт или Выше. может такую вот маленькую возьму? Вот. А, так идет крахмал. Пшеничный. Ну правильно. Большую в смысле нет покупки? Нет, я просто что-то ужас. А Цесны что-то совершенно нету. Отсюда, по-моему, Что мы купили? Огурцы, как я уже говорила. Помидоры. Помидоры уже дороже стали, 700 тенге. Мы на 652 купили. Огурцы не знаю почем, но у нас вышло на 176. Соль пачка. Что-то 93 тенге, что ли? 63. Мы сейчас узнаем. Так, соль. Вот тут 64 тенге. Так. Кукуруза. Жвачка. И мука. Вот такую купили. Первый раз берем, но другой не было. И все вместе у нас нам обошлось 1981. Начала мазать свою ногу, которую растянула на с гелем. И вот сегодня уже 4-й день. Получается, 3 дня прошло, как я мажу. И помогает. Лучше стало намного. Даже вот в понедельник я ходила когда на растяжку. У меня не так сильно болела нога. Болела, конечно, но не настолько, как обычно. Я даже на нее смогла сесть, растянуться хорошо. До этого прямо от боли я не могла нормально садиться. Ну, я думаю, еще, ну, не знаю сколько, может быть, неделю помазать, если, то пройдет. Быстрее прошло, и я спокойно бы занималась дальше. Ладно, будем ложиться спать. Время 11. Ну, сейчас мы еще, конечно, не уснем, сейчас пока в телефонах посидим. Но я буду с вами прощаться. Всем спокойной ночи. Встретимся с вами завтра. И всем пока. Всем привет. Я сегодня сходила на тренировку. И еще мне нужно сегодня было приготовить ужин. У меня сегодня должен был быть выходной, но не сложилось. Я пойду работать. У меня остается очень мало времени. Спасибо Данилу. Он входит сюда в положение мое. И сказал мне, не парься по поводу ужина, куплю вареники. Но я все равно хочу успеть готовить пиццу, потому что он у меня просил в субботу. Говорит, на неделе сделай. И вот я сейчас займусь пиццей. Будут у меня перцы, ветчина, сыр, помидор, пицца. И еще хочу успеть запечь перчики. Ну, я думаю, я все успею. Сейчас время 2:30. Мне нужно в 6 быть на работе. Начну. Ингредиенты готовы. Тесто готово. Сейчас будем выкладывать. Я тут тоже уже подготовила. Сейчас будем красоту делать. Ну, красиво же. Ну, очень аппетитненько. Все, сейчас ставлю в духовку. Время 15-12. Ну и, конечно, закулисье. Вот это все надо сейчас помыть. И займусь перцами. Кухня чистая. Перец ждет свою очередь. Здесь у меня осталось 9 минут. Можно ставить чайник. Сразу я после тренировки голодная. Ну и время уже 25:04. Как раз я попью чай с пиццей и спробую, вдруг невкусно. И начну потихоньку уже собираться. Ну, перец, естественно, у меня в это время будет готовиться. Специально делаю мало, потому что я считаю, что овощи запеченные, вкусные только
в этот же день. В следующий день они уже такие какие-то размягшие, не очень, не хрустят. Ну, мне так кажется, это на мой вкус. На улице у нас жаришка 24,5 градуса. Но завтра вроде бы как дождь. И послезавтра все похолодает. Все похолодает. Будет похолодание. И вроде бы как нам должны в выходные включить отопление. Хотя Данил мне вчера сказал, что вроде бы слышал, что уже начали отопление отдавать в больницах, в роддомах, в таких всяких учреждениях. Но как-то рановато, по-моему. Обычно за день-два дают в больницах, а потом уже всем остальным. И вообще у нас отопительный сезон начинается с 15 октября. А там уже по очереди. Ну, быстрое отопление дают. Нам вообще в первых числах, ну, допустим, мы если 15 дают, то могут и 15 дать, а могут 16 максимум. Так что, ну, пока еще не надо отопления, еще пока тепло. Вот с субботы, с 14-го, да, уже будет холодно. Идеально. Прекрасно. Очень аппетитно. Пицца пепперони получается. Потому что тут перец, большая часть. Вот. А аромат стоит. Ладно. Всем приятного аппетита, кто собирается кушать. Я тоже буду пробовать. Смотрите, уже вечер, у нас так темно. Я, представляете, не могу выйти с работы, потому что каким-то странным образом, я не знаю кто, но кто-то долбит в дверь. И уже 4 раза это было. Я смотрю в глазок, никого нет. Я еще когда работала, кто-то стучался, но я тогда не смотрела. И клиентку, когда провожала, я попросила ее написать, будет кто-то в подъезде или нет. Она вышла, говорит, никого нет, написала мне. Я думаю, ну все, значит нормально, все, кто-то, наверное, приходил. И тут я собираюсь выходить, и опять стук. Такой же дважды вот так по двери. Я в глазок, а там никого. И что-то мне как-то жутко. Данилу пишу, говорю, страшно мне выходить. Он говорит, сиди, я за тобой зайду. И вот он только выходит с работы, это мне еще где-то минут 30 его ждать. И я вот думаю, пойти, нет, я ему написала, если решусь идти, то напишу. Он мне говорит, все, сиди там, я за тобой приду. И вот я теперь сижу и жду. Надеюсь, больше никто стучаться не будет. Честно, что-то жутко стало. Обычно, ну, постучались там и все. А тут еще и в глазок смотришь, там никого. У кого-то шуточки, конечно, не очень смешные. Ну ладно, я лучше дождусь. А то я сейчас представила, мне нужно выйти, закрыть дверь на 2 замка. Пока это буду делать, я там, наверное, у меня мысли мои в голове. Такое там напридумывают. Девочка 30 лет боится выйти. А еще я нашла под подоконником на балконе осинник, или как он называется. В общем, где осы живут. Ой, да, я тут часто ос видела. Где-то подозревала, что есть. Но что он так близко, даже не ожидала. Надо будет, наверное, когда балкон буду делать, надо будет вызвать службу какую-то или делать балкон зимой, чтобы они спали. Мы дома. Все, мы уже на самом деле ложимся спать. Мы пришли домой, где-то было 10:30, может 15 минут 11. Сейчас уже 11. Все хорошо, больше никто не стучался. Но я все равно дождалась Данила, мы вместе с ним пошли домой. В подъезде никого больше не оказалось, так что все хорошо. Ладно. Такой вот веселый вечерок у меня получился. Я буду с вами прощаться. Всем спокойной ночи. Встретимся с вами завтра. И всем